Что то поймать, и от просвени захотелось Зарать Давай кричи, но тебя могут не понять. Никто из них не хочет ничего менять. Мы можем помолчать, мы можем петь, стоять и не мешать. Чемпион Слаймов в истории Кременчука. Врываются вместе с осенью во входные двери. Стой и смотри, как все закружится в вихре. Делай вид, что ты просто глухая детей, пока рушится все привычное в твоем мире. Пока все привычное тонет в глубоких лужах, на сучках останется пара подранных листьев. Будь может, как раз сегодня мой Бог перегружен, чтобы читать мешки моих разноцветных писем. Реки дождя и сопливые реки сойдутся со руслом. Странно, такой Дубай после солнцепека. Но ты почему-то смеешься заливисто вкусно, целуя мой красно нос и шершавые щеки. Завтра на улице кто-то грохнется в лужу, тоже заплачет, как я сегодняшним утром. Пусть там окажется тот, кто действительно нужен и просто протянет сильную, теплую руку. Добрая фея, добрая волшебница, человек, который познакомил меня с творческим примечугом, Кирилл Кимов. Ему стих... А, еще добавлю то, что цель дома завжди каже, все хватит!» Сумных вершин. Давай. Никола, накажу слово. Да, да, да. Кажи, давай позитива. Давай про позитив. Ага. Я месяц в ступоре живу, машина без пилота, и за спиной пропеллер сдох. Я падаю в полете, от пресных дней устала я и разговоров душных. Хочу один кг-тарта и шариков воздушных. И пусть кружится голова от новых впечатлений. Хочу на завтрак из кимо. и в парк на карусели. А в голове который день кар-кар поют вороны. Хочу, чтоб перестали, хочу себе корону. И чтоб еще свели зимой и яблони, и сливы. Хочу быть радостной, хочу. Набор ще позитива. Uh -huh. <клес> Медича, рівна. Питання до тебе. Okay. Марко вовчок, мужик чи баба? Баба. Жінка. Хто такий Сашко Ткаченко? Для чого тобі голова? <клес> Думати. Чого хочуть дівчата від Паші житкова? Сексу. Хто у білкені? Сволочі. Правильно! <клес> Ваші оцінки для Олесі. Поки я не назвон, не кладіть. П'ять, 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 п'ять. Не бачу останнього. Ай тупняк, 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 що там? че У нас вже така традиція, Хто до нас приходить саме на слем вперше. З подвійними оплесками вітайте дебютанта Володимир Батенко! Или, а, ну, да. Давай, поехали. Все с разных позиций, но каждый ощущал стократно. У каждого правда своя, и кто прав, до сих пор непонятно. Выберешь нет или да, жизнь все равно ударит на ответ. Все равно, что выбирал, и все равно, прав или нет. Расставить все точки над «и» и уравняет всех со всех сторон. Мы так отчаянно стремимся жить, но все, что мы видим, один сплошной сон право на свобода выбора и право на правду. Мы видим, что они, мы думаем, что они есть, но их нет. Для жизни мы все равнозначны, как и сила удара в ответ. <encontramos ExcelKK _>. Оцинки три, три, а, п'ять, Kingston, metNe, п'ять, три. Все, давай, чекай, чекай. Ааа, слухай, я тобі питання не задав. Ти міг витягнути, ну. Блін, ладно. Здим. Підходь до мікрофону. Молодець. Що таке сублімація? О, прошифруй по-новому абревіатуру ТК. Творчик Кременчук. Це, це по-новому? Клас. Скільки разів беруть мажори? Хто такий Володимир Бутенко? Я. Якого кольору на тобі труси? Лицареподібний, захисник світла, протектор невинності поезії один з найпалкіших адептів без матюча. Олександр Євець. Маленького шхуну. Зносить штормом, вал за валом завалює дах, Вітер грає на волторні гімн для кращих із невдах. Тогі борти, як жито гнуться зайві принади у напрямку вниз. Вода очищає, казав би Конфуцій, коли ти на суші, а та на карниз. Тиха шхуна потроху севіє. Стареньке дно набирає сповна, рідний маяк єдине, що гріє. Єдиний, хто знає потрібні слова. Із кожним днем стихія стихає, а в морі вже видко задатки коржа. У штормі найперше не впасти за краї, та щоб квітка юд не і ржа. Чому літо це не осінь? Бо я кращий слемерки Кременчука. Скільки пляшок вина було випито на святкування. Чотирнадцять! Тринадцятого я вилив чайник! Чому літо, не буцію В жіночу сукню? Бо він мій ліпший друг. Хто такий Василій Коровин? Мій ліпший друг. Я снігай вам саму пісню. Олександр Євець! У нас тут залишилося скільки тут штучів. Три. Три штуки. Так як її надихають до написання віршів. політикарі, не надихають страждання жодного графомана. Юля Суверека!

С восьми до 6, кажется. Ты же мне стихами в службе доставки. Чтобы писать, пока не уляжешься. Ты же мне чаем в зимнюю стужу. Когда кроме чая ничего не спасет. Ухожу от тебя, наступаю в ужу. Да, уж работа у нас не мед. Будь мне музой. Не на пол, на целую. И пусть завтра все будет сложно. Я тебя люблю. И черную, и белую. Я с тобой... Пишу, без тебя невозможно. Вы благородство заменили грязью. Прощение ненависти жизнь судьбой. А не пойти к вам к черту, дядя, и предоставить мне решать самой. Решать, как жить, с кем быть и с кем прощаться решать, что важно для меня, а что пустяк. Вам, дядя, в этой жизни можно ошибаться, а мне в своей право быть никак. Вы за меня годами все решали, за нитки дергали, как куклу кукла вот. И под конец меня уж так достали, что я решила взять в самоотвод. Решайте дальше все, что вам угодно, и верьте в то, что я послушна и мила. Но с этого момента в своей жизни. Решение буду принимать лишь я одна. Да к дьяволу! Живите как угодно. И что бы не трогали мой мир. И я пока пойду молиться Богу. В какую церковь? Нет уж, я иду молиться в тир. Брест, да -то... а тобой до тебя. Якщо человеки потные животные, кто то кто такие женки? Упс. Сколько раз Паша Житкова потрапляв до психической лекарни? Не помню. Боли кто, шесть. кто такие бублики? Ah, Мальчики, да, їх очень люблю. Який зв'язок між дактилем та орнітологами? Тот, який мог придумати твою і фантазію. Ось Озвуч, як звучить саксофон. Будь ласка, поставте двійки, я вас прошу. Я Вас дуже прошу, поставте їй двійки. От мене почули. Два, чотири, п'ять, п'ять, чотири. Ваші обласки! Сьогодні вона наймолодший слемер Кременчука, але поза її плечами такий досвід, що вона, наче Атлант, чи ще хтось, красуня, відмінниця і дякувати Аллаху та святим моленням Санти, що вона не комуністка. Юріана Капатова! Секундочку. Я вот это последняя выхожу, так, на удивление, И вот последний. все перед У Но кто не выходил никто не поздравил наконец-то наш еще... с четырехлетием я вас поздравляю. Мама, мамочка, прости родная, я так часто тебя забывала. За проблемами многогранными я обиды тебя роняла. Я на тебя срывалась, хоть ты тут совсем не чем Мама, прости меня, мама, что обжигала огнем. Мамочка, милая мама, не спится мне по ночам. Я плачу тихонько, мама, я плачу по мелочам. Мама, а я и не знала, что больно кого-то любить и в перехожих искала способ его забыть. Мам, мне больно. Мама, ты прости меня, что с тобой не делилась я проблемами. Ты пойми, я просто выросла и от боли лишь на стене. Мам, мне больно. Мама, ты прости меня, что со временем совсем отчалила. Мам, скучаю. Я скучаю, мамочка. На кого же ты меня оставила? Девочка Аня изнемогает обидами. Аня курит пачками Бонд, Винстон и прочую дрянь. Девочка Аня устала, хоть мало и видела. Ее диагноз спит. Как так, Ань? Девочки Ане ноябрь бурьян. Девочки, Ане и Матте не выдался. Девочка Аня устала, изъян. Как же хотелось ей выбраться, выбраться! Девочка Аня кололась в проспектах, водку глотала и прочую дрянь. Девочка Аня еще малолетка, еще малолетка, но шлюха и пьянь. Девочку Аню сдали в больницу, и остался год и летальный исход. Ее увлечения сошли на убийцу. Девочка Аня не встретила этот восход и слава. Полтава. Скільки заплатиш за перемогу? Не скільки. Що ти знаєш про лицеподібного А, це ціємо, цінно. Запівай, і дружим зонтом. Давай. Тіла, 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 греєчка. криєчка. <різь> Ваші відтяги, Юліане. Чотири. Три. Один. П'ять. П'ять. Ваші Лобовське. Він пише, дитячі вірші, які б я не радив читати дітям. Костя коробка. Хопне животні. животне. животні, животные, голодні. ходят по саванне словно голые в бане тигры гепарды, львы и леопарды неприятно пахнут прячутся в кустах и засады нападают и кусает и кусает и на счастье разрывает с яростью свои глаза Волосатые гориллы мастерят из веток вилы. А макаки забияки так и рвутся черти к драке. Там слоны и бегемоты наедаются до работы, А жирафы с высоты любят поплевать в кусты. Ядовитые гадюки норовятся лезть вам в брюки, А еще там машкары много потной от жары. Вы поверьте мне, детишки, знаю я не понаслышке, Редко моются зверюшки, плохо пахнут их подмышки. Очень плохо, что в саванне не привыкли звери к ванне. Чего Чуранова есть сыр? Любит очень. Кто такой Шевченко? Киборг. Какой подарок замолвил ты Деду Морозу? Бомбата. Ты веришь, что с нами все куплено? Конечно. Для чего ты в колготы? Обожаю бажаю їх просто. Це Вовкося Коробка, він пише на її бажання. Не мені, прошу, арт ангубіт лучи камечу. Ваші оцінки Костя. П'ять, два, п'ять, п'ять, чот... А с у вас комплектів? Чотири. Чотири. На цьому відбірковий закінчено. Настав. Кульмінаційний момент. Але поки я вручу цей кубок, я хочу, мабуть, зробити те, що закінчення нашої процесії буде найбільш органічно. Я хочу подякувати всім тим, хто з нами. Хто з нами всі 4 роки, хто три, хто два, хто, можливо, місяць, хто, можливо, трошки більше. Ви всі є для нас важливі. Бо все, що ми робимо, ми робимо для вас. Ми робимо все для того, щоб молодіжна література Кременчука була цікавою. Ми робимо все для того, щоб місто Кременчук завжди звучало на рівні України і про нього відгукувалося тільки з найкращих сторін. Ми намагаємося шукати нові формати, аби якось урізноманізнити увесь наш процес, щоб про нас згадували, щоб вам було цікаво, і щоб це все тривало, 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 але особливо. Я хочу подякувати тим, в кого завжди болить голова. В кого болить голова, в кого болять руки. Тим, хто проходить весь етап від створення ідеї до її реалізації. Цих людей п'ять. Я хочу подякувати Кирилу Якимову! Я хочу подякувати Олесі Вітапові. Я хочу подякувати Ромца Буглыба. Я хочу подякувати Александра Ємцю. Я хочу подякувати Юлию Суворец. Заку, заку, заку. И мы <хотим> поблагодарить <говорит> Александра Александр! Катерина. <Раскачевна! говорит> <говорит> Цей кубок. Який складається з рук, з кулака, з мегафона. Якась штука, яка, я не знаю, схоже, чи то на змію, чи хто знає, що воно таке. Це все в чайнику. Це все в чайнику, тобто, що ви бачили. Щоб ти не обідав на пар. А, оце пар. Да. Це пар. Все. Найкращим слемером Кременчука 2012 року. Першим і останнім через кінець світу, ви знаєте. Тим, хто сьогодні задавав жар, тим, кого сьогодні ви оцінили найбільше, тому що слем це влада народу, це повна анархія, це повна свобода, це те, що є одним з найяскравішою формою літературних вечорів. Це те все, що Короче, щось уже загнався. Переможцем слему найкращим слемером 2012 року стає Олеся! Віхтока! Виходь! Виходь, виходь, Олеся, виходь, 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 Олеся, виходь, до веся, виходь. Я виживав ворог. Тримай! Тримай цю штуку, хай тебе фоткають. Хай тебе фоткають фотографи з ним. І ти читаєш для нас сьогодні на біц. Ти велика умнічка. Дякую вам. З днем народження мій любий творчок ромачук. Я дуже, дуже, дуже вдячна. которые сегодня пришли и поддерживали наш заход. Людям, которые всегда приходят и поддерживают наши заходы. Людям, которые их организовывают. Я очень всегда проживаю перед выступами. И тому мне сегодня хотелось прочитать не свой а вирш классика, даже урывок. Он гитару из себя изводит, а из губ мучительно исходит. Граждане, послушайте меня, Граждане не хочут его слушать, Гражданам бы выпить и откушать, И сплясать, а прочие мура. Нет, еще поспать им важно, Что он им завадил неотвязно, Граждане, послушайте меня. Кто-то помидор за смаком солит, Кто-то карты сально ему солит, Кто-то у гармошки рвет меха. Но ведь сколько раз в любом кричала — и шептала, это же начало, Граждане, послушайте меня. Эх, солдат, на фоне бачкатары я такой же, только без гитары, через реки, горы и моря. Я приду и руки простираю, и уже уставший повторяю, граждане, послушайте меня. Страшно. Если слушать не желают, страшно. Если слушать начинают, вдруг вся песня в целом то мелка. Вдруг не все ничтожно будет, кроме этого мучительного скрови. Кражды, послушайте меня. Спасибо. Сегодня мы с вами святкували четыре роки арт-группы творчих Сьогодні ми з вами дізналися ім'я найкращого Слемера Кремичука. Дякуємо, що ви є. Приходьте і надалі. Ми будемо робити літературу для вас. Дякуємо.